Ребятки, всем привет! Хотела с вами поделиться. У меня вчера ребенок младший пришел со школы. Вроде все нормально было. Потом часа через два выходит из комнаты, говорит: мама, мне так жестко голова болит. Я говорю: да что ж такое-то? Говорю: что такое? Смерили, температура поднялась. Ну, я такая думаю: ну, блин, понятно, опять что-то не то. А сегодня с сестрой разговариваю, на кладбище-то поехали. Она говорит: слушай, а у тебя что, Илюха тоже болит? Я говорю: да. Она говорит: а у меня вчера со школы пришел сын тоже с температурой. И еще 3 человека с его класса тоже с температурой ушли домой. Это в смысле что, вирусняк какой-то или что?